Откройте, пожалуйста, вашу Библию. 2 Фессалоникийцам, 3 глава. 3 глава, 6 по 15 стихи. 6 по 15 стихи. Господь, мы просим Тебя, чтобы Ты проговорил нам сегодня. Пускай будет Ты наш учитель сегодня. Яви Твою истину нам и дай, чтобы эта истина сделала нас свободными. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Вы нашли 3 глава Фессалоникийцам, 2 послание, 6 по 15 стихи. Повелеваем же вам, братья, именем Господа нашего Иисуса Христа, чтобы вы удалялись от всякого брата, поступающего бесчинно, не согласно учению, которое вы приняли от нас. Удаляться от кого? От всякого брата, поступающего как? Бесчинно. 7 стих. Ибо вы сами знаете, как следует подражать нам, потому что мы не бесчинствовали у вас. Мы не ели даром хлеба ни у кого, но в труде и в страдании работали мы ночью и днем, чтобы не обременить кого-либо из вас. Не потому, что мы не имели власти, но чтобы своим примером послужить вам для подражания нам. Ибо даже когда мы были у вас, то заповедали вам это. Если кто не хочет работать, пусть и не ест. Ибо мы слышали, что некоторые из вас поступают бесчинно. Никакой работы не делают, не работают. А напротив, вмешиваются в чужие дела. Таковым же повелеваем и призываем их Господом нашим Иисусом Христом, чтобы молча работая и ели свой хлеб. А вы, братья, не унывайте, делая добро. Если же кто не послушает слова нашего в этом послании, того имейте на замечании. И не общайтесь с ним, чтобы он был постижен, престижен. И не считайте его же за врага, а разумляйте его как брата. Я проповедую сегодня на тему: бесчинства и без культуры нет места в церкви. Ситуации, которые мы считали здесь, как это не печально, есть и среди нас. Когда люди используют церковь как прикрытие для бесчинства. Люди используют и злоупотребляют добротой других людей. Допустим, я слышал, что есть люди, которые ходят между братьями и живут на квартире и не платят. Есть другие, которые ходят между братьями, как раз к столу вовремя приходят всегда. Кушают и даже не убирают за собою. А еще хуже, есть люди, так называемые братья, которые одалживают деньги у членов церкви и не возвращают их. И когда ты спрашиваешь у них: а как по поводу возврата? То они вам говорят: но ты же брат, ты вообще не духовный, ты не можешь простить. Если бы ты был духовным, ты бы уже забил. Бог же говорит: любите друг друга, значит. Где ваша доброта в этой церкви? Я ухожу в другую церковь. Вы все такие. Нету любви в этой церкви. Вам знакомо? Бесчинство натуральное и без культуры. Люди просто злоупотребляют братство. И я хочу вам сказать,
Это не только у нас первый раз. Это не наша церковь первый раз, это есть в Библии. Были христиане, которые что-то не так поняли. Всегда были такие христиане. Называют себя христианами, а сами лентяне, натуральные. Бездельники и бездельщане. Так и написано в украинском. Лентяи, бездельники и безобразные, бескультурные люди. Одолжи меня то, одолжи мне книгу. Сколько книг вы уже одолжили читать и не возвращали? Сколько кассет вы уже взяли слушать и вы не вернули? Это воровство. Нет места бесчинства в церкви. 8-9 стих. И не ели даром, особенно это просветая в библейской школе. Есть ли деканы в библейской школе здесь? Потому что ты учишься в библейской школе, это не значит, что другие люди должны тебя взять на содержание. Живи либо по вере, либо пока заработаешь на школу, а потом будешь учиться. Подходя к братьям, говорят, мы слышали, что вы сдаете квартиру. Тот говорит, да, сдаю квартиру. Сколько? Вот сколько, за сколько? Говорю, не, я же брат, надо было мне бесплатно сдать. Умный нашелся. Наоборот, мы должны были готовы с удовольствием платить за услугу братьев, потому что мы знаем, что это все равно нашему брату. Пускай будет благословение ему. Лучше вот так поступать, чем бесчинствовать. 8 стих. Он говорит о них. Апостол Павел говорит о себе и говорит, мы не ели даром хлеба ни у кого. Даром. Вот это слово, это поступок, оно просто гниет нас, как церковь. Все что-то ожидают даром. Все только ждут, чтобы их что-то кто-то благословил. Дошло до такого, что уже не выпрашивают благословение. И если ты попробуй не благослови кого-то, чем у тебя есть, они чуть тебя не бросают камнями. Ты чуть не грешник. Что ты их не благословил. Пользуют вещами чужих людей, других людей, и говорят, а я подумал, что ты меня благословил. Апостолы не были такие. Не были такими. Они были другие. Вы знаете, что они делали? Они даже хлеба ни у кого не ели даром. Если они кушали, если даже они пришли к тебе домой, что-то кушали, они всегда оставляли что-то за собой. Это здоровая культура, когда ты приходишь к кому-то в гости и что-то носишь с собой. Это не обязательно, но это подчеркивает твою культурности. Апостолы говорят, что мы даже хлеба ни у кого не ели даром. Они были настолько ответственными. Они были настолько чистыми. И они были порядочными в их мотивах. Как насчет тебя? Некоторые из нас, даже когда нас благословляют чем-то, мы думаем, что это слишком мало, и спасибо даже не говорим. Есть такие среди вас. Вы даже спасибо не скажете. Потому что вы ожидаете большего. А самим никогда ничего не вытащите из вашей сумки, карманы. Нет места бесчинству в Церкви Божьей. Нет места бескультурию в Церкви Божьей. Это не порядок. Если вас уже злоупотребляли вот так раньше, в этой церкви, то знаете, что церковь не такая. Руководство этой церкви не такая. Библия не такая. Мы как апостол Павел, мы не едим ни у кого хлеб даром. Мы есть источники благословения для всего мира.
My служим благословением людям. Мы не ждем, чтобы нас благословляли. Нет, мы благословляем людей постоянно. Мы есть источник, ручье, благословения этому миру. Это мы имеем благословение. Это мы даем благословение. И если даже нас кто-то чем-то благословляет, не потому что мы требуем, а это потому что эти люди увидели в нас благословение и решили благословить нас. Мы не отказываемся от благословения, потому что это другая крайность. Есть другие из вас, которые уже слишком духовные, что вы попали в другую ярмо. Какое? Вы такой уже слишком духовный, что вы уже не умеете принимать благословение. Это называется скрытая гордость. Когда ты не умеешь принять или принимать, когда тебе благословляют. Не об этом мы говорим о другом, о том, что тебе самому не обязательно выпрашивать. А принять благословение, это ничего плохого в этом нет. Но выпрашивать, вот это позорно. Вот это не подобающее Христу. Вот это вот не подобающее верующему. Выпрашивать не нужно. Сначала ты благословляй кого-то. Ты будь источником благословения для других, и ты увидишь, как обилие благословения начнут гнаться за тобой. Если ты прежде всего будешь благословлять. Вы знаете, как получать благословение? Постоянно, как стабильно получать благословение от Бога и от людей? Самому быть благословение другим. То есть, самому служить благословением другим. Библия поэтому говорит, Евангелие от Луки 6, 38, да? Дайте и дано будет вам. Вы должны практиковать даяние постоянно. Давайте и дано будет вам. Если вы будете давать другим, будет вам дано. Если вы будете благословлять других, вам будет благословение. Но если вы не умеете отпускать, вы не найдете спустя несколько дней. Написано, опустите свой хлеб по водам, и по прошествии много дней найдете, вернется к вам. Но если вы не умеете опускать, ничего к вам не вернется. И даже если кто-то вам даст еле-еле что-то, он даст вам с этим каким-то с огорчением в сердце. Потому что вы никому не даете благословение. Я хочу посоветовать всем вам, как нам нужно жить как верующие. Я так лично живу. Каждый месяц мы выделяем определенный процент из нашего благословения, чтобы только дать кому-то. Каждый месяц мы кого-то благословляем. Это несмотря на вещи, это не считая вещи. Ты должен жить жизнь даятеля. Если ты будешь жить такой жизнью, сознательно жить так, планированно так жить. Если ты будешь жить жизнь даятеля, Бог тебя не забудет. Его закон процветания будет работать в твоей жизни. Мало того, что мы даем свои десятины пожертвования, это вообще-то нам не принадлежит. Мы не воры, поэтому мы не воруем у Бога десятины пожертвования. Во всех церквях нужно принести десятину Богу. Десятая часть нашей заработка не принадлежит нам. Это святой Божий, святой святых. Если мы это делаем, Бог обещает нас благословлять и дать нам возможность зарабатывать еще больше. Однако, если мы не даем свои десятины и не даем свои пожертвования, мы обречены на жизни нехватки, жизни боли, жизни недостаточности. Что бы у нас не было, мы не будем довольны. Поэтому десятины пожертвования – это Божий способ, как заполнять наши нужды, восполнять наши нужды. Кто-то скажет, я давал десятины пожертвования, ничего мне не было дано. Потому что кроме десятины пожертвования, вам еще надо быть щедрыми к другим. Щедрым к другим. Щедрым к другим.
Потому что они, которые дают десятину божественной, только чтобы Бога успокоить. А Бог хочет твою любовь видеть. Ты не просто закон исполняешь, что ты любишь людей также. Переживаешь за людей. Думаешь о нуждающихся возле тебя. Ты восполняешь их нуждами. Ты помогаешь им, когда у тебя есть возможность. Поэтому в нашей семье мы выделяем определенное количество денег на пожертвование. Десятину, само собой, мы даже не даем не десятину, а 20 мы даем. То есть 20% нашего благословения. Потом даем десятину пожертвование. И мы еще выделяем другую сумму, которую мы благословим просто другим, которые менее счастливы, чем мы. Вы должны так жить. Не бесчинствовать. Не наглеть в церкви. Слушайте, от наглости Бог уже искупил нас. Мы умеем быть наглыми. Мы умеем быть бесчинными. Мы умеем быть бескультурными. Но это все мы оставили в миру. Вот мы были таковыми в миру. Поэтому Иисус искупил нас. Простил нам наши грехи. Очистил нас своей кровью. И делает нас, вы знаете, кем? Порядочными. Бог говорит, если вы найдете в этой церкви, или в любой другой церкви в этом мире, если вы найдете так называемые брата, который себя называет брата, и живет бесчинно, Бог говорит в 6 стихе, повелеваем вам. Это не то, что скажут, может быть, не поймут и так далее. Бог говорит, Он повелевает вам. Это приказ Бога к нам. Братья, повелеваем вам именем Господа нашего Иисуса Христа, чтобы вы удалялись от всякого брата, так называемого, поступающего бесчинно. Удалитесь, написано. Что такое бесчинство? Что такое бесчинство? Напишите. Или если у вас есть Библия, Евангелие Царства с собой, то можно там есть. Там внизу есть перевод этого слова. Бесчинство обозначает тот, кто не соблюдает или не соблюдающий порядка, этикету. Друзья, в церкви должны быть самые этичные люди, самые порядочные люди. Есть некоторые из нас, когда группа порядка даже пытается нам помочь, от силою соблюдать порядка или каким-то образом, раз сам человек не думает, то тогда должен ему подсказать. Когда нам уже подсказывают, что вот подойдите сюда, пожалуйста, или не станьте проходы, или, пересядьте, пожалуйста, где-то, мы начинаем возмущаться. Вот женщина, вот там сидит, как святая. Сейчас сидит, как святая. Но во время поклонения она вытворяла такое. Только потому, что она сидела там, где ставила или что-то подсказали ей. Она как хулиган. Прямо в церкви, пожила я еще. Она начала возмущаться так. И она не знает, что я вижу. Я пою, и я увидел ее. Говорю, а ты увидишь ее на улице, она приходит ко мне на прием, как самая святая, такая порядочная. О, еще какая. Бог-то видит. Бог-то видит. Такие люди ходят и жалуются на группа порядка. Говорят, что вот группа порядка не то. Хорошо, они не то. Хотя бы вы тогда помогите нам. Вы постойте в порядке, в группе порядка. Если они не такие, вы тогда замените их. Люди приходят сюда, оставляют свою работу, не получают здесь деньги. Просто за свою любовь к Богу и к людям приходят и служат нам, и мы еще и клюем. Вот обязательно они такие. Бесчинство. А я сам не знал, почему Бог мне сказал проповедовать эту проповедь. Вчера ночью. И как раз я перед своими глазами увидел пример этого дела. Я говорю, молодец. Дух Святой попал в десятку. Вместо того, чтобы жаловаться на всех и ругать всех подряд.
Може би лучше была бы просто быть лучшим примером. Своим примером показать, как лучше. Если группа порядка слишком грубые, то вы тогда постойте пару месяцев. Приходя сюда раньше, расставляя все стулья, расставляя все и приветствуя людей еще с улыбкой. И вечером еще оставаться убирать. Все это просто как служение. Мы только любим приходить, чтобы все уже было готово. Присесть и получить благословение. А если что-то, не дай Бог, не так стоит, понос пошел. Понос слов. Потому что из избытка сердца говорят уста. Кто-то думает, что да, я не знал, что пастор такой. Он умеет доставлять, оказывается. О, еще как. Нет места бесчинства в церкви. Бог говорит, если вы увидите таких людей, даже сам Бог рекомендует нам удаляться от них. Ты скажешь, во все годы такие, в этой церкви нет любви. Конечно, нет любви. Потому что прежде всего у тебя нет любви. Слушайте, я вам кое-что подскажу по моему опыту пасторства уже многие годы и христианства. Всякий раз, когда вы находите и видите людей, которые говорят, что в какой-то церкви нет любви, вы знаете, что они делают? Этим самым дают вам собственный прогноз о себе самом. Это они вам дают свою характеристику. Они говорят, кто они такие. Потому что тот, кто любит, он не замешает. Любовь все покрывает. А тот, кто только любит, пальцами тыкать, показывает. О, тут ничем не доволен. Одна женщина говорит, вот здесь нет любви. Пастор София только властью рвется. Пастор Василий только на Мерседесе любит кататься. Здесь в этой церкви нет любви. Я говорю, знаете, я хочу посоветовать вам. Я говорю, какой совет? Она говорит, только вы еще нормальный. Я говорю, нет, я не нормальный тоже. Я говорю, идите сюда. Я говорю, я вам советую так. Перейдете в другую церковь, я сразу вас благословляю. Я вам могу перечислять пару десятки церквей в Киеве. Перейдите туда. А потом через какое-то время я ее увидел где-то. Я говорю, о, куда вы сейчас ходите? В какую-то другую церковь. Но на сегодняшний день она, поменяв уже нисколько церкви, вообще никуда уже не ходит. Отпала от Бога. А отпала от Бога, она думает, что это еще беда. Вы думаете, это еще беда, это еще не беда. Это беда дойдет до нее. Не дай Бог, когда очнется в аду. Ад там уже, вот сколько у тебя будет все возможности там жаловаться. Сколько хочешь. Только с каждой жалобой огонь становится еще страшнее, еще палающий, более палающий. Огонь еще кипит больше, еще больше кипит. Вот там у тебя будет всю вечность, чтобы мучаешься. Аллах, мы не такие. Мы порядочные люди. Даже если мы не были порядочными в миру, Иисус спас нас. И омыл нас своей кровью, чтобы стать порядочными. Если мы даже не знаем эстетику или этику поведения, посмотрите на порядочных людей. Научитесь. У нас есть институт Соломон, есть Даниил. Вот там учат этику, эстетику, культуру, манеры. Иисус навин тоже. И здесь в церкви мы это учим. Как поступать добросовестно, порядочно,
непорядочные люди. Ефесянам, 2 глава, с 1 по 2 стихи, там написано так, что когда-то мы тоже были такие же, как эти люди, которые водимы Духом Поднебесным. Но сегодня мы уже не такие. Мы уже спасенные. Мы уже искуплены. Господь уже оживил нас из мертвых. Поэтому давайте не будем поступать дальше, как люди, которые еще живут по вещественным началам этого мира. Кто здесь, в этой церкви, мог бы сказать, что действительно я столкнулся с бесчинством? Слава Богу, что немного. Но есть люди, которые столкнулись. Или есть люди, которые сами бесчинны. Конечно, иногда обнаруживается, что даже в группе порядка есть некоторые, которые попадают туда элементы, такие, которые тоже бесчинные, поступают с прихожанами. Ну, ругают, обижаются на людей. Если ты будешь обижаться, зачем вообще тебе там стоять? В группе порядка должны быть любящие сердца. Поэтому это люди, которые любят людей, потому что там это лицо церкви. Вы знаете, группа порядка – это самое важное служение в церкви. Это служение Иисуса. Иисус говорит, я пошел, чтобы подготовить вам место. Чтобы там, где я, вы могли прийти. Он выступает тут, как человек, который пошел наладить порядок. Там, где я, чтобы вы могли прийти. Я пошел приготовить вам место. Иисус есть номер один лидер группы порядка. А мы любим относиться к группе порядка как к последнему служению. Это из-за неразумения. Или некоторые люди в группе порядка и унижают свое служение. Они думают, что это самое, нас не уважают сами. Библия говорит, кто хочет быть первым, пускай будет слугой всем. Пускай будет рабом всем. Кто хочет быть большим, пускай будет слугой всем. Это самое высшее, кто хочет быть выше. Это самое первое служение. Иисус сам такой. Он говорит, никто не отбирает мою жизнь, я даю. Добровольно. Это служение Иоанна Крестителя. Он говорит, я пришел, чтобы подготовить ему путь. Это великое служение группы порядка, друзья. Это великое служение. Это служение номер один. Кто не достоин и кто не готов служить другим группе порядка, тот не заслуживает служить нигде другом. Теле Божьем. Даже если он будет где-то другое служить, Господь его рано или поздно унизит, уберет. Потому что группа порядка это прообраз культуры, этики, человеколюбие, добродушие. Это тех людей, кого люди видят первые, кто приходит в церковь. Это лицо церкви. Это то дает первое впечатление. Потому там должны быть как раз самый свет, сливка церкви. Христиане должны быть самыми культурными людьми в обществе. И когда люди каются здесь, или люди свидетельствуют, некоторые из нас поступают и ведут себя так нагло, что встают прямо, демонстративно уходят из служения, что вроде бы я уже закончил свое дело, я уже получил то, что мне надо, а вы уже себе заберетесь. То это самое большое оскорбление Духа Божьего и проявление бесчинства и бескультуры. Если Украина будет иметь будущее, это от нас зависит. Если Украина будет европейской страной, это мы сначала должны быть примером. Мы должны стать эталоном общества, образом нравственности, морали и культуры. Что толку, что ты не блудишь, если ты бесчинствуешь? Что толку, что ты не воруешь, если ты бескультурный? Что толку? Нет разницы между ними. И то, и другой грех. Давайте научимся быть корректными.
Nauczymy być gentlemanami. Nauczymy być dobrymi, lubiaszymi, zaботливыми. Ludzie, którzy cenią każdego człowieka i udzielają wнимание. On go mnie jeli nishivo darom. Это высокий эталон. Тот сегодня, тот, кто любит все, пользоваться и есть даром, или тот, кто любит больше всего жертвовать, прежде всего. И даже если тебе кто-то что-то дает даром, сделай что-нибудь, чтобы быть благословенным для этого человека обратно. Не тут же, чтобы он знал. Нет. Потом, ты подумай с мудростью, с умом надо это делать. Не то, что тебе отдали кто-то $50 гривны, ты сказал, о, у меня тут есть 20, на тебе. Не показуха тут не нужно. Просто молись за этого человека, может быть. Или подожди его в его беде, или в его нужде когда-нибудь. Или чем ты можешь служить, тоже послужи. Это то, что апостолы говорят. Говорят, что мы служили вам духовно, духовных вещах. И мы, естественно, ожидаем, чтобы вы тоже восполняли наши нужды материально. Кто-то служит тебе духовно, помоги ему материально. Кто-то тебе помог материально, кто-то просто говорит, о, благословили мне квартиру, взял ключи квартиры и до свидания. Он даже не говорит ему уже, привет, как ваши дела, он не интересуется, может быть, за что-то помолиться за вас, может быть, у вас какие-то проблемы. Уже не интересует. Самое главное, что я уже живу в квартире. Мы не такие. Мы должны быть любящие сердца. О, мне благословляли что-то, мне благословили тем. И все, благословили мне, все. Не. Христианство это не религия эгоизма. Христианство это вера и религия, которая любит другого выше себя. Это религия почтения, которая почитает другого выше самого себя. Кто-нибудь понимает меня сегодня? 8 и 9 стихи еще раз. И не ели даром хлеба ни у кого, но в труде и в страдании работали ночью и днем, чтобы не обременить кого-нибудь из вас. Слушайте сюда. Бесчинные люди, они даже не замечают чувствование других. Бесчинные люди, они запросто могут обременить других людей. Они обременяют других людей. И думают, что это нормально. Но тут апостолы, они имели право даже на то. Они имели право требовать. Но они говорят, мы лучше пойдем, будем где-то личное время подрабатывать себе, чем обременить вас или кого-то. Мы не хотим обременить. Если до вас не дошло, если вам не открыто, чтобы нам помочь сами, так мы найдем, как выжить нам себе. Обременяешь ли ты брата, потому что он брат? Обременяешь ли ты твоего лидера, потому что он лидер? Ты не даешь ему спать по ночам. Как будто ты единственный человек в церкви. Звонишь его и в 2 часа ночи, в 3, в 4. Может быть, не в 3, не в 4, но понятно. Потому что он твой лидер, значит. Как будто у него нет своей жизни. Конечно, тот тоже старается быть добрым и так далее. Но бесчинство – это не то, что в церкви принято. Есть некоторые братья и сестры, я даже сам пастор, все, ладно, что мы не всегда знаем друг друга, потому что нас много. Меня-то все знают. Пока я встречаюсь с братом или сестру на улице, или прохожу мимо, пока я сам не скажу «Здравствуйте», будет смотреть на меня как бараны, вот так будет смотреть. Проходит мимо и говорит,
И смотри, ждешь, чтобы я сказал. Это не культурность, не воспитанность. Но я всегда говорю первый. Если кто-то мне не скажет привет, я подойду к нему и скажу привет. Иногда я знаю, я не замечал, действительно. Но когда я стараюсь сам даже первым. Но мы все должны быть культурными. Зачем только один человек в церкви, один, поодиночку где-то там. И не думайте, что это крутость, когда ты лидер, проходишь мимо твоего, просто простого члена церкви и думаешь, я же лидер, пускай он сначала. Это тоже бескультурно. Если твой член или твой подчиненный тебя не привез, ты подойди смирись. Кто хочет быть большим, должен стать меньшим. Сначала ты подойди и поприветствуй. Если до него еще не дошло, может быть, это ему поможет очнуться. У нас церковь должна быть высококультурной. Я даже иногда вынужден самому подойти к двум членам церкви и говорю, вы что, не знакомы? Она говорит, где-то видел. Ну, приветствуйте друг друга, что вы как чужака какие-то. Будьте нормальными, будьте коммуникативными, войдите в общение, не будьте закомплексованы, зажаты. Это советские люди были такие. Вы больше не советские люди. Вы люди гражданства Царства Божьего. Кто-то говорит, нет, кто-то еще думает, я не согласен, я еще советский. Уже нету на карте такой страны. На карте уже все не обозначено. Так что ты никакой уже не советский. Тем более, что ты спасенный, ты искупленный, ты гражданин неба. Я не кореец, я не африканец, я гражданин неба. Я небесный житель. Мы с вами небесные граждане. Давайте будем поступать как первого гражданина неба, как Иисуса. Он не смотрит, как баран смотрит, и смотрит на тебя, как будто тебя не знает. Потому что он не знает. При Советском Союзе, наверное, это было тяжело. Ты не знаешь, как начальник реагирует. Может быть, ты поприветствуешь теперь его, а он на тебя потом наедет. Но это же Царство Божие. Забудь о том, что было там. Воспитай себя теперь по Слову Божьему. Кто-нибудь слушает? Такой пастор наехал на нас конкретно сегодня. Оттуда потом будет благодарить Бога за это, потому что это все полезное дело. 1 Коринфянам 13 глава, 11 стих. Когда я был младенцем, то по-младенчески говорил, по-младенчески мыслил, по-младенчески рассуждал, а когда стал мужем, то оставил младенческое. Когда мы были в миру, мы могли бы как-то позволить себе не следить за собой, не следить за своими поступками, не следить за своими действиями. Но когда мы теперь уже во Христе Иисусе, давайте будем следить за собой. Кто-то согласен со мной? 9 главу откройте также, это 1 Коринфянам, 14 по 18 стихи. Апостолы Павле, они не пользовались преимуществами над верующими другими, только потому что они были апостолами или лидерами, или потому что те были верующие. Как они себя вели? Посмотрите, 9 глава, 14 по 18 стихи. Так и Господь повелел тем, кто проповедует Евангелие, жить от благовествования. Но я не пользовался ничем таковым. И написал я это не для того, что как было со мной. Ибо для меня лучше умереть, нежели кто сделал бы тщетной мою похвалою. Он борется за его репутацию. Он переживает за его репутацию. Он говорит, лучше, чтобы я умер. Лучше я пойду поработаю личное время. Лучше я поработаю еще на стройке где-то, чем буду проситься.
Shem budu jda чтобы кто-то меня благословлял. Он говорит, нет, я не хочу, чтобы кто-то портил мою похвалою. Я служитель Бога. Это высокий стандарт. И я хочу поддержать это. Я верующий. Я христианин. Это высокое требование, стандарт. Я хочу это поддержать. Кто это говорит также сегодня? Кто говорит что-то подобное сегодня? Кто уже говорит, что я не хочу, чтобы кто-то сделал чертою мою похвалою. Я хочу поддержать стандарт христианства. Ибо если я благовествую, то ничем мне не хвалится. Ибо это необходимость моя. И горе мне, если я не благовествую. Ибо если я добровольно делаю это, имею награду. А если не добровольно, то исполняю верное мне служение. За что мне награда? За то, что благовествуя Евангелие безвозмездно, проповедую благую весть о Христе. И не злоупотребляю моей властью благовествования. Не злоупотребляю моей властью. Лидеры, или вообще некоторые из вас вообще не лидеры, не пастор, ничего. Потому что иногда мы становимся лидерами или пастыря, мы начинаем ожидать по праву, чтобы кто-то нам что-то делал. Это злоупотребление власти. Никто тебе ничего не должен. Библия говорит, что не будете должны ничего никому, кроме взаимной любви. Это я должен людям любовь, они мне не должны ничего. Это ты должен людям любовь, но они тебе не должны ничего. Кто-то начинает рассказывать и ходить, и жаловаться на других, и говорит, они же верующие, он же себя называет братом, она же себя называет сестрой. Как она могла так поступить? Как он мог так поступить? Знаете, почему вы так еще говорите? Потому что вы ожидаете что-то от кого-то. Не ждите ничего ни от кого. Наоборот, Бог говорит, что мы должны чувствовать себя должны другим. А если они в отношении меня не чувствуют себя должны, если они ко мне не поступают соответственно, как я поступал с ним, это их проблема. Мое дело, моя забота, я должен их любить. Моя забота, я должен поступать к ним правильно. Я должен им любовь. А что, как они со мной поступают? Это уже их проблема. Они ответят перед Богом. Я тоже отвечу перед Богом. Но из-за бесчинства кого-то самим стать бесчинным, это тоже грех. Поэтому в том месте Писания, которое мы читали раньше, в 18 стихе, там написано, что не перестаньте делать добро. Не прекратите делать добро. Не позвольте так, чтобы бесчинство других людей остановили ваше добро. Не прекращайте делать добро. Продолжайте делать добро. Не позвольте бескультурные и бесчинные людям вас превратить в такие же, как они. Есть некоторые люди, которые говорят, я больше не буду принимать людей в свой дом. Почему? А потому что вот раз я принял, они там не закрыли экран, может быть, или не закрыли кран, не закрыли, или, может быть, что-нибудь делали, или кушали много. Говорили по телефону, может быть, или, что-нибудь люди могут делать. Ладно, Бог говорит, что отделитесь от тех, которые поступают бесчинно. Этим самым Бог говорит нам, ты не должен принять больше в свой дом того брата, который так поступил. Потому что говорит, что отделитесь от них. Значит, я не обязан принять этого человека. Однако, если я отказываю принимать всех людей, из-за того, что один сделал мне плохо, тогда я сам уже грешу. Непонятно вам? То есть из-за того, что один, то зло или плохой поступок одного человека не должна сделать мое сердце жестоким. Не должна ожесточить мое сердце. Бог говорит, отделитесь от тех, которые так поступают бесчинно, так что я не обязан принять этого человека к себе еще раз. Если кто-то одолжил у вас деньги один раз и не вернул,
Yani abiaza mboshe ya muda adojit boshe. Ya boshe ni budu. Ya ime unaita prava. Adnaka este yas casal, потому что тут одолжил мне деньги и не вернул. Я никому вообще не буду больше. Тогда я грешу. Я должен продолжать делать добро. Галатам 6 глава, откройте Галатам 6 главу. Покажу вам это дело. В каком стихе там находится? 9 стих. 9 и 10 стихи. А делая добро, не унываем. Скажите все, не унываем. Скажите своему соседу, делая добро, пожалуйста, не унывай. Делая добро, не унываем. Ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. В каком случае мы пожнем? Если не ослабеем. В каком случае мы начинаем пожинать, когда мы даем десятину и пожертвование Богу? Если мы не ослабеем. Пожертвование и десятину становится благословением и урожаем только для тех, кто не ослабевает. Делая добро становится затем потом урожаем для тебя, если ты не будешь унывать. Перестань это делать. Так что не позвольте, это то, что дьявол и хотел. Дьявол хочет, чтобы мы перестали делать добро, чтобы мы перестали быть корректными и культурными. Дьявол хочет, чтобы мы перестали быть этичными людьми, порядочными, нравственными людьми, только показывая нам на недостатки и на несовершенства других людей. Он скажет, посмотри, как с тобой поступили. Посмотри, как с тобой поступили. Посмотри тут. Значит, зачем ты еще помогаешь людям? Зачем ты еще и то и делаешь? Слушай, мы как Иисус. Мы продолжаем делать добро в любом случае. Мы не унываем, делая добро. Мы любим людей. И зло одного человека не ожесточает наше сердце. Мы вообще не позволяем своему сердцу ожесточиться. Вернитесь, пожалуйста, в Фессалоникийцам 3 главе, 10-11 стихи. Ибо даже, когда мы были у вас, то заповедали вам это. Если кто не хочет работать, пусть и не ест. Давайте мы все там скажем. Если кто не работает, пусть не ест. Некоторые из нас из-за нашего прошлого, коммунистического прошлого, когда мы приходили на работу, работаешь, не работаешь, самое главное отсидеть смену. И мы привыкли к такому образу жизни. Лишь бы, проскочить, самое главное. Проскочить со всеми. Мы любим есть, не работая. Мы любим проскочить. Чтобы, делать видимость, что что-то делаем. Но на самом деле не вкладывай туда сердце. Некоторые из вас смотрите на меня, и вы виновны этим грехом. Вы не вкладываете душу на вашей работе. Не только в служении Богу, не только в церкви, но вы не выкладываете душою. Даже служение самому Богу. Слушай, если ты уже Богу не выкладываешься душою, тогда тебе, наверное, ничего уже не получится вообще. Можно себе уже рыть яму, короче. Если что-то делаешь, выкладывайся душою. Написано, кто не работает, не должен кушать. Это не значит, что кто не ходит на работу. Многие из вас, вы ходите на работу, но вы не работаете. Но вы кушаете. И это называется воровство. Вы ходите на работу. Вы знаете, что есть такие? Вы жили в советские времена. Люди ходили на работу и не работали. Другие делали работу и они кушали. Это проклятие. И многие так еще поступают, будучи христианами.
Mnie изменились. Приходим в церковь, пастор танцует, прославляет Бога активно. Они думают, что нет, он, наверное, негры все такие. Люди здесь танцуют, ну, молодежь танцует. Но мы будем... И вы хотите при этом требовать благословения, которое у пастора? Не доживетесь. Чтобы получить максимум благословения от Бога, надо максимально выкладываться Ему. А то претендовать еще на какое-то благословение, это бесчинство. Нужно сначала своей душою. Написано, кто не работает, то не должен есть. Ты должен работать молитвой, прославлением, трудиться по-настоящему, всей душою. Тогда ты можешь быть гарантированным, что да, мое благословение на пути. Как ты служишь Богу сегодня? И ты хочешь есть благословение? Благослови мой дом, приведи моего ребенка, моего сына. О, спаси моего мужа, исцели мою болезнь. Ты же не работаешь. А кто не работает, как будет есть? Бог поругаем не бывает. Поэтому у вас нет прорыва в жизни. Поэтому эти молитвы ваши еще не отвечены. Потому что вы вроде бы в церкви, но вас на самом деле-то и нет. Так что если надо ходить в церковь, надо ходить уже всей душою. Служить Богу, надо служить всей душою. Прославить Бога, надо прославлять всей душою. Но никакие. И вы еще и ожидаете, что Бог вам что-то даст? Нет, это бесчинство. Научите выкладываться Богу. Работайте перед Ним, духовно трудитесь. И тогда Бог увидит, что да, этот человек любит меня на самом деле. Я обеспечу ему, я отвечу на его молитвы, я дам ему все его просьбы. И то же самое на работе. Но кто-то скажет, но у меня же начальник неверующий. Он сам такой беззаконник. Это не твоя проблема. Ты ходишь на работу, будь добросовестным. Выкладывайся душой и сердцем Богу. Написано, даже на нашей работе, даже у неверующих, когда мы работаем, Бог говорит, все, что вы делаете как для Христа. На работе, работаете как будто ваш начальник, так на Бога вы работаете. Тогда Он обещает, обеспечит и благословит вам на этой работе. Кто-нибудь понимает меня? Нет бесчинства в церкви. Нет места бесчинства в церкви. Каждый раз, когда приходит бесчинство в жизни верующей, в церковь, разрушение последует за это. 1 Коринфянам, 11 глава, 27-30 стихи. Поэтому кто будет есть этот хлеб, хлеб это прообраз тела Христа, кто будет поступать с телом Христовым, и пить чашу Господню недостойно. Многие из нас, мы недостойно поступаем в церкви. Недостойно поступаем к верующим. Мы поступаем к хлебу, тела Христову. Что такое тело Христа? Это я, это ты, это другой, это брат и сестра. Церковь – это уже не тело Христа, который уже небо сидит. Это церковь, это братья и сестры. Кто поступает бесчинно, брату и сестру, посмотрите, что дальше пишется. Тот будет виновен против тела и крови Господней. Тот будет виновен. Бог посчитает это за вашу вина перед Богом. Бог имеет это против вас, когда вы начинаете поступать бесчинно против тела Христа, против церкви Божьей, против церкви, против верующей. Тот будет виновен перед Богом, написано. Поэтому да испытывает себя самого человека, исследовательно от хлеба пусть есть,
И отчаще пусть пьет. Только живите, получайте благословение с тела. Общайтесь с телом. Только после того, как вы себя исследуете хорошо, исследуйте себя. Исследуйте себя. Проконтролируйте себя, замешайте себя. Посмотрите на свои действия, на свои кайтесь. Некоторые из вас, вам надо прийти к братьям и сестрам и покаяться сейчас. После служения. Вам надо покаяться перед служителями и пастырями. Вы знаете, сколько людей сейчас подходят ко мне после прочтения моей книги «Ты твой пастор». Я в шоке, я думаю, слушай. Но я же уже читал здесь проповедь об этом. Они говорят, проповедь, но книга это совсем другое. Вам надо каяться, некоторые из вас. И исправить свой путь. И Господь помилует вас. И даже прямо сейчас Господь мне уже говорит, что есть некоторые люди, кого Бог исцеляет сейчас. Помазание будет приходить, потому что вы осознаете свою вину. Женские болезни Господь исцеляет. Потому что вы осознаете свою вину, что вы грешили против тела. Вы грешили против братьев и сестер. И Бог уже нашел вас виноватыми. И посмотрите, что будет за этим. Написано 29 стих. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет себе в осуждение, не рассуждая тело Христа, а Господнем. Вы должны рассуждением, рассудительностью поступать в церкви и к братьям и сестрам. Когда люди каются, когда мы выходим, когда люди свидетельствуют, люди что-то, которые дорого для них это важно, а мы так пренебрегаем их, это мы грешим против тела. Это значит, мы не рассуждаем, мы не рассудительно поступаем с телом Христа. И результат очень плохо. Потому что из-за этого, 30 написано, из-за этого многие из вас немощны, и больны, и немало умирают из вас. Потому что вы не умеете посчитать тело. Бесчинство в церкви – опасная вещь. Давайте удалимся от бесчинства. Станем порядочными, воспитанными, верующими, которые ставят себя примером для мира сего. И этот мир изменится только после того, как мы, верующие, будем поступать как Христос, благодостойными. С 11 стиха Фессалоникийцам 3 главы там. Ибо мы слышали, что некоторые из вас поступают бесчинно. Они не работают, ничего не делают, напротив, вмешиваются в чужие дела. Таковым же повелеваем и призываем их Господом нашим Иисусом Христом, чтобы молча работали и ели хлеб свой. Именно свой, не чужой. Под именем благословением в кавычках. А ели хлеб свой. А вы, братья, не унывайте. Вы, которые настоящие братья и сестры, не унывайте. Продолжайте делать добро, потому что в свое время вы пожнете. Если же кто не послушает слова нашего, потому что кто-то слушает меня сейчас и думает, говори свое, а я все равно, у меня своя жизнь. Хорошо. Если кто не послушает слова нашего, того имейте на замечание и не общайтесь с ним, чтобы он был престижен. Даже если кто-то из нас не замечает вас, Бог берет вас на замечание. И он говорит, что Бог убедится в том, что такие люди были постижены. Не дай Бог. Это страшное дело. Кто хочет, чтобы Бог его постидел? Это страшное дело. Никто не хочет. За бесчинство, без культуры, постижение приходит на людей. Уныние, немощь и болезнь приходят. Это месяц совета. Поэтому я думаю, что это было бы хороший совет для всех нас. Давайте не будем поступать бесчинно. Чтобы посрамление не пришло к нам. Чтобы постижение не пришло. Чтобы болезнь не пришло. Если вы у кого-то одолжили деньги, или пользовались чем-то хлебом напрасно, или не дали, идите, рассчитайтесь, покайтесь перед ними. Кто-то говорит, у тебя машина, брат, подбрасывай меня туда-сюда. Или даже церковь иногда. Мы говорим, принимайте гостей, или возите людей. И люди, наши члены, принимают гостей.
И мы даже, как администрация церкви, некоторые время мне пришлось разбираться с таким делом. Мы даже не спрашиваем, сколько вы потратили на то, чтобы принять этих гостей. Может быть, вас компенсировать. Мы не платим, мы знаем, что благословение придет к вам. Но, может быть, мы можем вам чем-то помочь. Или, может быть, вы нуждаетесь в чем-то. Может быть, ваша семья нечего кушать. Церковь должна помочь таким людям, которые усердны для Господа служат. Они тратят свои вещи, они тратят свои эти самые. Мы должны просить у них компенсировать их чуть-чуть. Может быть, брат служит на своей машиной. Хорошо. Но давайте будем компенсировать его бензином или чем-то другим. Может быть, кто-то ремонтирует наши машины. Давайте иногда будем благословлять их. Если же кто не послушает слова нашего в этом послании, того имейте в замечании, не общайтесь с ним, чтобы он был престижен. И не считайте его за брата, а вразумляйте как брата. Они еще наши братья, но это человек, который нужно воспитывать еще. Давайте преклоним нашу голову перед Богом. Если у вас наблюдались какие-нибудь из этих вещей, просто попросите у Бога прощения. Давайте просто покаемся перед Богом и скажем: Господи, я хочу исправить свой путь. Помоги мне быть культурным, быть образом культуры, воспитанности, этики, нравственности. Мы должны быть образом нравственности, воспитанности. Господь, мы благодарим Тебя за это слово. Мы просим Тебя, чтобы Ты помог нам принять и поступать по этому слову. Чтобы мы не просто были слушателями, но были делателями также. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал: Аминь. Когда мы не унываем, делая добро, Бог говорит, что мы сделаем, мы пожнем. Пожнем, когда мы не унываем. Не унывайте сегодня. Аллилуйя, будьте благословенны. Я хожу на ночные молитвы за пастора, и в пятницу у нас должна была состояться миссионерская поездка. Эту ночную молитву пригласили в город Тернополь. И я очень сильно хотела поехать, послужить людям, передать то, что я знаю. Но у меня не было финансов на это. И я просто молилась и верила Богу. И Бог, Он дал мне ответ именно там, именно через то, что написано вот в правом углу. В моих 12 учениках решение моих проблем. То есть эти деньги на эту миссионерскую поездку мне пришли именно через моих учеников, через тех, которым я даю Слово Божье. Я не ожидала, я просто... Слава Тебе, Господь. Видите, что Бог делает. Я просто очень благословлена этой поездкой. Это для меня большой подарок. Во-первых, это трудно объяснить, что ты испытываешь, когда ты служишь людям. Это можно говорить очень много, но это трудно объяснить. Это необъяснимое чувство. Во-вторых, очень трудно объяснить ту радость, которая тебя наполняет, когда твой ученик тебя благословляет. И я просто говорю вам, церковь, сегодняшняя проповедь, то, что говорил пастырь, это ключ к тому, как мы можем быть благословенны всегда. Это быть источником благословений. Просто отдавать то, что вы имеете другим, и Бог, Он никогда не будет опаздывать с тем, чтобы вам что-то дать, то, что вам нужно. Спасибо. Действительно, если вы наберете ваши 12, вашу группу учеников, кого вы хотите сделать своей семьей и наставлять, и помочь утвердиться. Вы знаете, столько проблем начнутся решаться в вашей жизни. Здравствуйте, дорогая церковь. Я студентка Библейского миссионерского института Иисус Навин. Если вы готовы посвятить свою жизнь Господу, то это время обучения в этом институте, это то, что для вас надо. Время обучения в институте 9 месяцев. Для меня это самый лучший год в моей жизни. Здесь я узнала волю Божью на свою жизнь. В институте вы познаете Духа Святого как личность, вы обретете Его силу, вас научат ходить в Духе Святом. Преподают нам известные всему христианскому миру, это преподаватели, евангелисты, апостолы, пророки. Вот. Как же студент приобретает навыки личного общения с Господом? Институт готовит сильных, духовно утвержденных служителей. Если вы призваны быть миссионером, то, пожалуйста, анкеты ждут вас с правой стороны зала. Добрый день, дорогая церковь. Я так рада вас видеть. Я сама покаялась в 1994 году, очень давно, но в последнее время я в церковь не ходила. Все, наверное, понимаете, из-за суеты, из-за этого быта. И от Бога отошла. И 2 месяца назад со мной произошла такая ситуация. Мы были с подругами, отдыхали в сауне. На Бога у нас времени не хватает, но отдохнуть мы всегда уделяли себе времени.
И мы собрались, пошли в сауну. И в конце, когда мы уже выходили, я сильно подскользнулась и упала, у меня был сильный удар. Когда сделали рентген, сказали, что у меня сильный ушиб, очень сильный ушиб и перелом очень сложный. Там получилась раздробленная чашечка со смещением. И сказали, что в таких случаях делают операции или в лучшем случае ставят какой-то специальный заменитель, то есть искусственную чашечку. Я от операции сразу же отказалась. Вспомнила, что у меня есть Господь, я начала звонить нашему лидеру нашему. Он сказал, что он поддержит меня в молитве. Многие очень молились за мое исцеление. И через неделю, когда я уже пришла к доктору и сказала, что надо обследоваться, он сказал, что такого не может быть, с такими переломами вообще полгода лежат в гипсе, находятся. Когда он сделал рентген и посмотрели, они сказали, что у меня все начинает срастаться и все очень-очень в хорошем состоянии. Я начала славить Бога, благодарить. Я поняла, за что у меня такая ситуация произошла. То есть я была очень неправа, грешна перед Богом. Я начала блудить, и Бог меня решил таким способом, наверное, остановить, скорее всего. Конечно. Потому что, в принципе... Таким образом можно в ад попасть. Я рада, что я вернулась в церковь, очень рада. И знаете, я хочу вам сказать, чтобы вы никогда не забывали о Боге, и чтобы вы всегда в первую очередь ставили на первое место Бога. Потому что последствия очень страшны. Не то, что страшны, я вас не пугаю, но это так тяжело, когда не то, что пугать, это истина. Люди не любят слышать истину. Но легче слышать, чем потом через это пройти. Вы знаете, когда я видела этот снимок, он ужасный был, очень ужасный. Там вместо чашечки вообще была груда осколков. Я так рыдала, я сама, конечно, не медик, но я понимала, что это просто... Мне все медики, специалисты говорили, что если я не сделаю операцию, это будет инвалидность. То есть ходить нормально я не смогу. Я сейчас могу ходить, правда, не очень нормально, потому что прошло только всего 2 месяца. После, сколько прошло, я в гипсе была, неделю и 2 дня я могла уже наступать на ногу. Через 2 недели я сняла полностью гипс, хотя врачи были против. Я начала ходить. То есть это чудеса начали исполняться. Я так благодарна Богу. Я не знаю даже... Я ничего не могу для Него сделать. Наверное, только тем, что я вернулась в церковь. Я очень счастлива, что я пришла. Надо начинать служить. Надо начинать служить, надо найти служение. Вы знаете то, что я обнаружил? Кто ходит в церковь и не имеет служения в церкви, тот рано или поздно отпадает. Да, это правда, что человек, если не имеет служения, он отпадает, потому что суета его поглощает. И потом ты просто не замечаешь, как ты остаешься во грехе, в этой грязи, и у тебя даже нет времени задуматься и подумать, и соединиться с Богом, то есть обновить ваши отношения и выяснить эти отношения. Абсолютно не будет времени. Он сделает все так, чтобы вы даже не заметили, как вы оказались в аду, в самой грязи. Так что я вам желаю, чтобы вы никогда не были в моей ситуации, чтобы вы были благословенными. Мир вам и благодать от нашего Господа, семья Божья. Вы наше большое благословение, эта семья. Я пришел, чтобы от себя, от своего имени, от всей своей семьи, от моей жены, от моего младшего сына принести жертву благодарения Богу нашему, словесно и выразить это финансово. За то, что Он поднял меня, вы знаете, Он поднял меня из праха. Тогда, когда люди отвергли меня, когда я был негодным для людей, знаете, я уже считал себя сам негодным. И только один Бог. Только один Бог поверил. И еще немного верила моя жена. Я очень благодарю Бога за мою жену. И вы знаете, Бог начал поднимать нас. Он начал поднимать нас духовно, материально и финансово. Я допускал очень много ошибок, даже будучи верующим. Я учился этой политике финансовой у Бога. И знаете, Он учит, так учит, и это все работает. И я хочу, чтобы просто ободрить вас. Если у вас есть какие-то затруднения, ищите Бога и у Бога. Ищите у Бога. У Него есть точные ответы, и Он никогда не ошибается. Он поможет вам подняться из праха в каждом уровне жизни.
Если Он поднял меня, Он сохранил нашу семью, Он поднял нас, и сегодня мы служим. Знаете, я не мог заработать это, я не мог это заслужить, я не мог это ничем получить, только благодатью Божьей, только Его любовью. И я выражаю эту любовь сегодня в виде этих слов благодарения и в виде этих маленьких финансов. И я знаю, что это конец всяким проклятиям. Это конец всяким последствиям проклятия. Все корни проклятий Бог своей рукой вырвал. Я не буду ни в чем нуждаться. Мой Бог, мой пастор, я взираю на Него, как взирал Его друг Моисей, на воздаяние. И я хочу Ему служить в любви. Я ничего, действительно, как сказала сестра, не могу Ему дать, кроме своего послушания, как ребенок, и любви, отдавая Ему. Спасибо Ему большое, спасибо всем моим учителям, наставникам, моему пастору. Я благодарю Бога в лице моего пастора. Я склоняюсь перед Богом, который живет так обильно в Нем. Я склоняюсь перед моей духовной матерью, пастором Софией, перед всеми пасторами, которые меня кормили из руки. Перед всеми вами я благодарю всю эту семью, которая у меня сегодня есть, в 100 крат, наверное, в 1000 крат. Во имя Иисуса спасибо. И слава Богу, Бог так чудный. Вы знаете, скоро Он уйдет с этой церкви центральной. Мы хотим начинать церковь в Борщеговке. И Бог открыл, чтобы его поставить там пастором на Борщеговке. Год назад я очень нуждалась в деньгах. Значит, и мне нужно было вообще $500. Но по моей зарплате я не могла отложить их никогда. И это нужно было, значит, сделать в течение года. И я не у кого просить, потому что если одалживать, я не могу отдать. И я обратилась к Богу. Значит, и долг тоже не по-христиански. Долг это проклятие. Тоже надо отдавать, да. Вот, и мне нечем было, значит, было отдать. И я по вере обратилась к Богу. Я взяла 100 гривен и написала: Господь, я, значит, сею в Тебя на эти деньги. Ты мне их обязательно дашь. И вкинула в ящик, который проходил по рядам. Значит, в течение года периодически я ему напоминала: Господь, ведь Ты же обещал, я же в Тебя посеяла. И в конце этого года, значит, в марте, в течение всего года он мне давал по частям на эти деньги. И в марте я получила в сумме 640 гривен. Значит, при отдаче десятины это получилось все, значит, все, что мне надо было для этих целей. Я очень благодарю. Он мне благословил в 30 раз больше. Добрый день. Сегодня мой духовный день рождения. 2 года назад я, так как эти сестры-братья, стояла и обливалась слезами. В моей семье было ужасное проклятие. У моих родителей было 4 дочки. На сегодняшний день осталась только я и моя сестра. Умерли отец, мать, 2 сестры и племянница. Каждый год были похороны. Люди в миру говорили: что-то не то. Конечно, что-то было не то. Но Бог, Он чудный Бог, Он пришел в жизнь моей сестры, Он спас ее, она молилась за нас, и мы пришли 2 года назад с мужем. У дьявола, конечно, были намерения на мою жизнь, тоже, 3 человека умерло от рака. Это явное было проклятие. И в мою жизнь дьявол тоже хотел, чтобы я умерла. Почему? Потому что в 16 лет мне удалили кисту, еще будучи девочкой. 2 года назад врачи мне уже сказали: делай операцию, опять у меня опухоль, потому что ты знаешь, чем это тебе пахнет. Но, конечно, когда я познала Бога, то какая могла быть операция? Бог сверхъестественно прикоснулся ко мне на служении. Я видела большой луч света. Внизу живота мне вроде кто кишки кипятком перемывала. И 2-я опухоль у меня была в груди. И УЗИ, через неделю я пошла на УЗИ, я в это время была беременная 2-й дочкой. УЗИ не подтвердило ничего. Аллилуйя. Слава тебе, мой Бог. Спасибо тебе. 13 лет назад у меня обнаружили опухоль в груди. Пару месяцев назад, я не помню, кто из пастырей говорил: Бог прикасается к кому-то в зале. Я сказала: Господь, спасибо, это мне, легкомысленно как-то отнеслась, не обратила на это внимания.
Через некоторое время я груди, у меня ничего нету. Боже мой, вся слава Ему. Только Ему вся слава и хвала. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я приношу жертву благодарения Господу Богу за то, что именно Бог меня прооперировал. Во вторник меня очень долго мучила киста яичника. Во вторник мне на работе стало очень плохо. Забрала меня скорая, привезли и прямо на стол. У меня были очень сильные боли. И меня положили под капельницу. 7 часов я лежала под капельницей, и прошел разрыв этой кисты. Когда разорвалась киста, у меня не был поврежден ни единый сосуд. И когда посмотрели на УЗИ, и врач посмотрел, говорит, это чудо. Да, говорю, это Божье чудо. И вы знаете, лежа в больнице, я на второй день попросила, чтобы меня выписали, потому что у меня все боли прошли. А врач говорит, нет, такого быть не может. Минимум 10 дней. Говорю, какой 10 дней? Мне в институт Навин надо. Он говорит, что это за институт? Говорю, библейский. Я их всех проевангелизировала. И вы знаете, на чудо Бог еще сестру положил такую. Помолились вместе, и все хорошо. Слава Богу. Приблизьтесь к Богу, и Бог приблизится к вам. Аминь. Да. Добрый вечер, дорогие друзья. Я не случайно вышел сюда. Моя дочь находится в Египте и в положении. А нам надо было передать предание для детей. И 2 недели, в общем-то, не нашли этих людей. У нее есть там домашняя группа. Она воспитанница нашей церкви. Ну, это вы знаете. Вот. И она там молилась. А мы дома тоже молились, значит, и 2 недели ничего не получилось. Потом я сказал, значит, Отец Небесный, если вы передадите это предание моей дочери из рук в руки, то завтра я выйду на платформу и буду говорить людям. Вот я сейчас и нахожусь. Нашли люди молодые, которые молодожены, неделю тому назад они играли свадьбу. И родители, в общем-то, им купили путевку, они на свадебное путешествие, значит, вот. Как раз и совпали, значит, там это, все эти наши 17 килограмм бесплатно были отправлены туда. 17 килограмм, Боже мой. Понимаете? И, кстати, в этой, значит, преданиях находятся все кассеты, которые здесь. И один их кассеты пастора София подарили вот этим молодым людям. Вот. И, ну, так попало. Не то, что мы выбрали. Извините. Слава Богу. Вот. Передайте ей привет. Обязательно. И вот они там, когда они приехали, ну, уже... Это Аника, значит, они будут вместе, и там они будут покаяться и так далее. Добрый день, дорогая церковь. Я хочу засвидетельствовать о тех чудесах, которые Господь совершил в моей жизни. Раньше я был страшный грешник, и ничего святого в моей жизни не было. Значит, основное было для меня зарабатывать деньги. Вот. И так получилось, что когда я был, значит, раньше... У меня почему и происходило очень много проблем. Машины ломались, постоянно бились. Вот, и жизнь, и семья, все рушилось. Вот. И после того, значит... Эгоистическая жизнь ни к чему хорошему не приводит. Вот. Жизнь любви – это то, что приносит процветание. Вот. И со мной произошли серьезные испытания. Значит, в результате которых я лишился денег. Вот. И после чего, сейчас, секундочку, и после чего, значит, я пришел к Богу, вот, изменилась моя ситуация полностью, Господь благословил фирмой процветающей, вот, и очень много чудес произошло за это время, уже после этого со мной.
Если, например, нету денег на рекламу, Господь благословляет рекламой по телевидению. Вот. Ну, не могу об этом перечислять, потому что очень много. Но хочу засвидетельствовать о последнем чуде, которое произошло вот буквально недавно. Значит, я привез автомобиль, вот, и этот автомобиль пересек границу за день до принятия нового закона. И когда я его предоставил на Киевскую региональную таможню для того, чтобы растаможить этот автомобиль, они мне сказали: ты уже поздно, ты опоздал, тебе надо было раньше, и поэтому тебе никто не поможет. Можешь обращаться в Верховный Совет, можешь к Кучме, кому хочешь, но никто тебе ничего это не решит. Вот. Ну, я думаю, ну кто вы такие? Пастор Сандей говорит, они гости здесь вообще, в принципе. Вот. Да, мы хозяева. Но думаю, еще свое последнее слово Господь должен сказать. Вот, молился, верил, вот, и разрушились эти все бюрократические их стены, как стена Иерихона, упала. Вот, и я понял, что с Господом никаких проблем вообще не существует. Спасибо, Господь, тебе. Слава тебе, Господь. Я с 18 лет не слышала на левое ухо. А в то воскресенье пастырь на левое 18 лет не слышала на левое ухо. Положите на левое ухо руку. Что, я не понял. Не слышите, положите руку на левое ухо. Когда? Что? Когда? Прошлый выходной. Ну скажите, вы же так переживаете. Не надо. Успокойтесь. Я положила руку. Вы пришли в церковь. Когда? Да. Сегодня? Прошлый выходной. Не, я хожу уже 1,5 года. А. Ну, только начало служение. По-украински давайте, по-украински. Руку на левое ухо. Какое воскресенье? То, что прошло. Ага. Господи, я така рада. Як почало тріщать у мене в усі, думаю, все, ухо в мене розорветься. Оце я вже зовсім нічого не буду чути. Боже, це сидить сестричка, що-то говорить, я слышу. Дома муж мне все время говорит: Валя, да что ты глуха, не чуешь? Я тебе по 100 раз говорю, пришла в церковь, я все слышу. Слава Господу Богу, я все слышу. Спасибо Богу, спасибо, папа. Я хотел, чтобы наши гости поприветствовали нас. Генерал Виталий Васильевич, как вас, да? Да. И наши гости из Норвегии. Подойдите сюда на сцену. Поприветствуйте нас. Поприветствуем генерала из Санкт-Петербурга. Слышно, да? Хорошо? 3 года назад я был не на этой сцене, на сцене Дворца культуры Королева. И встретился с этим удивительным человеком, с которого вы так все любите, я понял. С высоты своего генеральского положения я считаю рядом с ним его жалким учеником, потому что он обладает, на мой взгляд, удивительным сочетанием обаяния, мудрости и какого-то магнетизма. Иначе я не могу понять, в чем секрет его обаяния. Меня трудно убедить, Кашпировских я видел, Чумаков видел, а еду все время в Киев, чтобы увидеть этого человека. Дай ему Бог здоровья. Спасибо вам большое. We are very happy to be here. Мы очень рады быть здесь с вами на Украине. And Mamma Mia, what atmosphere you have here. У вас прекрасная атмосфера в этом зале. We don't know you, but we love you already. Мы вас пока не знаем, но мы вас уже очень любим. And we love this church. И мы любим эту церковь. Maybe we take your pastor with us to Sweden. Может быть, заберем вашего пастора в Швецию с нами. We are here
we have been here 14 days. Мы здесь уже 14 дней. In school, in prison, посещали школы, тюрьмы. And we love these eyes we have see here. И нам очень нравятся глаза, которые мы видим перед нами здесь. We have never seen anything like this. Мы никогда не видели ничего подобного. They are so open for God's word here. Вы такие открытые для Слова Божьего здесь. And we have a contact with a pastor in Zhytomyr. Мы приезжали к пастору из Житомира. We worked together with him for 3 years ago. Мы с ним работаем уже 3 года назад, уже с 3 года назад. We sent clothes to Zhytomyr. Мы помогали им гуманитарной помощью, одеждой. And we coming more and more together. И мы будем еще приезжать. And now we have a friend here, David. Здесь также наш друг Дэвид. And he learned Russian here. Он изучает русский язык здесь. So we live with him now in Kiev. Мы с ним живем сейчас здесь, в Киеве. And I will tell you first something. Я хочу вам что-то сказать. I have been Christian in 4 years now. Я стал христианином 4 года назад. And before that, I think I have everything. До этого мне казалось, что у меня было все. I have a good education. У меня было хорошее образование. I have a good job. У меня была хорошая работа. They pay me very well. Мне хорошо платили на работе. But in my heart, I was empty. Но в сердце у меня была пустота. I could buy everything I wanted. Я мог позволить себе купить все, что я хотел. But I was unhappy. Но я был несчастлив. And then I met Jesus Christ. А потом я встретил Иисуса Христа. And now I have everything. И сейчас у меня все есть. I will tell you a miracle. Я вам хочу рассказать про чудо. My mother's and my relationship was very bad. My mother, yes. У него были плохие отношения с его мамой. Because my mother used drugs. Она употребляла наркотики. She always lied to me. Она всегда лгала мне. I could never trust her. Я никогда не мог доверять ей. But when I got Christian, но когда я стал христианином, the Holy Spirit said to me to visit my mother. Святой Дух сказал мне пойти к моей маме. And tell her about Jesus Christ. И рассказать ей про Иисуса Христа. And I went to her. И я пошел к ней. And to my big surprise, she was very interested to hear about Jesus Christ. И к моему большому удивлению, она очень была заинтересована послушать об Иисусе. I went there more and more. Я ходил к ней снова и снова. One day I could put my hands on my mother and she take Jesus Christ in her heart. И однажды я положил руки на свою мать, и она приняла Иисуса в свое сердце. After 5 months, my mother died. Через 5 месяцев она умерла. Now she is in the heaven. Сейчас она в раю. And I can promise you. Я могу обещать вам, гарантировать. These 5 months we have together, my mother and I. Эти 5 месяцев, которые мы провели с ней вместе. In God's love. In God's love. Славя Бога. Can never be replaced of anything in the whole world. Ничем не могут быть заменены во всем мире. I could hug my mother for the first time in my life. Hug. Он впервые обнял свою маму за всю свою жизнь. And now I could see this was my really mother. И я только сейчас увидел, что это действительно была моя мама. And I was her son. А я был ее сыном. So you can see. There is nothing impossible for God. Таким образом, можно увидеть, что для Бога нет ничего невозможного. Everything is possible for Him. Для Него все возможно. Thank you very much. Спасибо. Спасибо.